Всем привет! Я сегодня нахожусь в моем путешествии в Испании на Коста-Бланка в Бенидорме. Я в гостях у Жанны и Ирины, управляющие компанией Benidorm Rentals, одна из самых крупных компаний. Сейчас девушки расскажут сами о себе. И цель моего здесь визита в том, чтобы девчонки сориентировали, они профессионалы, чтобы они сориентировали меня как риэлтора, в каких районах и в какие вообще объекты недвижимости сдаются максимально большее количество времени в году, то есть occupancy rate самый высокий, где самые привлекательные вообще объекты расположены, чтобы я с их помощью выбрала для вас лучшие квартиры, виллы, дома, все что угодно, все, что скажут сейчас девочки мне. Жанна, Ирина, спасибо за ваше время, благодарю, что вы нашли, не знаю, как вы очень заняты сейчас. Вот, расскажите, пожалуйста, представьтесь, расскажите о своей компании. Очень рада всегда принимать гостей, Викторию, всех других гостей, которые к нам приедут, и всегда стараемся всем по максимуму уделить время, рассказать про нашу работу, ответить на ваши вопросы, развеять сомнения, возможно. В общем, стараемся быть всегда на связи с нашими клиентами. Меня зовут Ирина. Добрый день. Громче только, пожалуйста, тут офис рабочий, много людей. Постараемся удовлетворить ваши потребности и рассказать о том, чем мы занимаемся с большим удовольствием. Сколько лет компании, сколько объектов у вас нет в управлении? Можете сейчас так навскидку сказать? Долгая у нас история. Наверное, если по срокам говорить, мы на рынке уже более 5 лет. То есть уже есть хороший опыт и есть что анализировать. Абсолютно точно. Более 200 объектов сейчас в управлении, совершенно разных, и каждый объект мы принимаем с особым трепетом, наверное, стараемся понять нужды, собственно говоря, владельцев и, с другой стороны, наших клиентов, туристов. К нам, когда приходит новый сотрудник, всегда спрашивает: 200 квартир, неужели вы знаете каждую? И совершенно точно мы знаем каждую квартиру, которая у нас находится в управлении, и находимся в личном контакте с каждым хозяином. Поэтому у нас, наверное, очень важная черта нашей компании – это то, что каждому клиенту у нас действительно индивидуальный подход. Согласна, потому что мои квартиры находятся в управлении у Жанны и Ирины, и действительно персональный подход, знают все вплоть до деталей квартиры, это очень приятно. Скажи, пожалуйста, в каких вы городах, давайте по очереди буду задавать вопросы, да, в каких городах вы обслуживаете недвижимость? Мы сами физически находимся в Бенидорме и, соответственно, управляем квартирами, которые находятся в окрестностях Бенидорма. Это Финистрат, Вилла Хайоса, сам Бенидорм, конечно же. Есть у нас квартира в управлении Алтея, очень красивое, необычное, уникальное место в нашем регионе. Есть квартиры в управлении в Кальпе и в Аликанте. Ну, то есть самые лучшие, красивые, интересные города побережья, где как раз я смотрю для вас недвижимость. Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, вот из этих городов, которые вы перечислили, в каком, если так можно сказать, Ирина, скажи, пожалуйста, ты, есть ли в каком-то вот городе предпочтение, где туристы, например, снимают чаще всего, где больше заполняемость? Как на ваш взгляд, профессиональный? Ну, Бенидорм известен всюду. О нем даже есть фильм снят. И это сериал, который идет долгие годы в Британии, очень популярный на самом деле. Его любят по климату. Здесь приезжают и спортсмены, восстанавливают здоровье. Здесь есть под любого абсолютно туриста любые мероприятия, начиная от здорового образа жизни, что сейчас очень популярно. И фактически, ну, само по себе говорит, что более 300 дней в году здесь светит солнце. Прекрасная температура. Кому нужна жара, добро пожаловать в августе. Кто хочет прохладу, прохлада это где-то 12-14 градусов, это февраль. И, конечно, это северноевропейцы, да, то есть Бенидорм своего рода у нас во Флориде называют snowbirds, тех, кто прилетает к нам как раз в зимний сезон из Канады,
и из других северных штатов Америки. Да. А у вас, получается, Benidorm, то же самое, сюда приезжают Snowbirds из Северной Европы, это Бельгия, какие это вот Бельгия, страны? Швеция. Здесь очень много норвегов. Они любят это место. Здесь приезжают немцы, облюбовали вот последнее время очень много. Из Голландии приезжают. На самом деле даже сам север Испании проводит здесь время. И у них некие такие дачи, которые они себе приобретают. И с мечтой на пенсии здесь провести свою старость приезжают вот к нам. У Прям нас как очень я. прекрасное побережье. Да, и получается, какие из этих городов, вот Бенидорм, Финистрат, Вилахайоса, Алтея, Кальпы, на ваш взгляд, когда вы управляете недвижимостью, вы замечаете, где недвижимость сдается, например, какому из городов больше заполняемость летом в сезон, и когда у вас сезон, кстати, и зимой, там более низкий сезон? Если мы говорим о заполняемости, то это порядка 70-80% годовая заполняемость. Примерно одинаково это будет и Бенидорм, Финистрат, активно развивающаяся зона, и Вилахайоса, ее ближняя часть к Бенидорму. То есть она очень разная, Вилахайоса, но вот ближняя часть к Бенидорму новая, перспективная, развивающаяся, совершенно точно стоит рассмотреть. Финистрат, опять же, с учетом того, что застройка идет активно, рекомендуется и Бенидорм, особенно пляж Паньенте, очень приятен. Любимое место, очень да? приятен, да. Жан, а когда вообще сезон у вас? Вот у вас сезон высокий, когда вот где-то граница сезона? Когда наступает высокий сезон и когда низкий сезон считается? Мы всем нашим клиентам, собственникам недвижимости рекомендуем приезжать к нам зимой, потому что высокий сезон – это июль-август, когда у детей начинаются каникулы, и все повально, вся Европа семьями едет и снимает у нас квартиры по самым высоким возможным ценам. Это лучший период, когда собственники недвижимости, и мы в том числе вместе с ними, можем заработать. И это самые хорошие месяцы. Дальше октябрь до конца мая начинается низкий зимний сезон. Но это тоже не значит, что в это время квартиры простаивают. Это лучшее время, когда этими квартирами могут пользоваться сами собственники, приезжать без ущерба, нанесенного кошельку. И погода в это время тоже очень хорошая. И в том числе мы в такое время практикуем зимнюю сдачу помесячную, Вот, кстати, понедельно. интересно тоже. То есть, с одной стороны, вроде бы снимается не посуточно и не по таким высоким ценам, но снимает зато меньше износ идет, да, снимает какая-то одна семья, кто это, пары пожилые, то есть как бы... Обычно это уже люди, которые могут себе позволить провести несколько месяцев вне дома. Обычно это уже пожилые, да, какие-то пары, вышедшие на пенсию. Сейчас, кстати говоря, приезжает очень много людей, которые работают удаленно. И тоже помоложе они, да? Помоложе, они уже помоложе, они уже приезжают с семьями, они уже... В нашей локации очень много международных образовательных учреждений. И поэтому, если люди приезжают с маленькими детьми, которые должны ходить в школу, то без проблем эти дети ходят в английские школы английско-испанские. И то есть любой человек, в общем-то, любой возрастной группы может продолжать вести привычный ему ритм жизни, приезжая в Бенидорм. Да, кстати, вообще супер. Мы когда здесь были в августе, стояли в очереди в аквапарке, нам сказали испанцы из Мадрида, что они оценивают Бенидорм как испанский Майами. Вот. И было действительно очень много людей. Мы просто там несколько часов стояли покататься на водных горках. И было вообще... Ну, и сейчас, мне очень сейчас нравится, сейчас у нас весна, да, сейчас еще конец, последняя неделя марта, я вижу, что я остановилась в одной своей квартире, но вторая квартира с гостями, это приятно, то есть она занята.
Как Вот. раз таки занято клиентами, которые Да. вот приехали. Надо посмотреть по календарю, но они уже долгое время. Ну, я смотрела, кстати, календарь, когда выбирала себе даты приехать. В принципе, каждый месяц в квартирах были гости. Да. То есть это не то, что там низкий сезон, никого нет. А скажите, пожалуйста, такой вопрос. Вот какой тип недвижимости вы считаете для инвесторов наиболее востребован вот для сдачи в аренду? Это квартиры или вот есть здесь еще таунхаусы и виллы? Да, то есть что бы вы рекомендовали покупать для сдачи в аренду, чтобы это максимально принесло прибыль покупателю, инвестору? Расскажи. Если мы говорим о квартире или таунхаусе, то, наверное, в непосредственной близости к морю было бы хорошо рассмотреть квартиру. Но если приезжают семьи, как правило, это 2-3, а то и 4 ребенка, или берут с собой няню зачастую, То есть то такое тоже. требуется пространство. И, конечно, удобнее, когда это либо таунхаус, либо вилла. Сколько спален должно быть? Ну, 3 спальни рекомендуется в данном случае, прекрасно. 2 спальни тоже можно рассматривать, потому что есть салон, и можно, в общем-то, на раскладном диване тоже. То есть три спальни таунхаус, потому что я видела прекрасные объекты, которые мне очень сильно понравились, Да. особенно Сьерра Картина, да, называется, очень район такой, прям зашла в таунхаус, там вилла и рядом таунхаусы строятся, и цена привлекательная, я прям поняла, что это то место, где даже мне хочется приезжать отдыхать. Вот, и там идет 3 спальни с возможностью еще в нижнем этаже дополнительно сделать 4-ю Совершенно спальню. верно. То есть Очень вы считаете популярно. такие объекты популярными для Да, аренды? да. такие. Они будут популярны только летом или в зимний сезон они будут в году? Однозначно люди... Сейчас вообще испанцы, если мы возьмем старый жилой фонд, то это всегда очень маленькие квартиры, где люди приходили с работы просто проводить ночь. Да. Все. В квартирах старых нет террас, нет просторной кухни, спаленки такие, куда вмещается только одна кровать, и все. Сейчас с появлением клиента нового профиля, иногда с завышенными даже требованиями, соответственно, и новая застройка идет согласно этим требованиям. Это уже просторная кухня, объединенная с салоном, это спальня с видом на горы, на море, на урбанизацию. То есть сейчас испанский застройщик уже стал учитывать потребности клиента. И поэтому дом как таковой, куда семья приезжает и чувствует свою независимость от соседей, которые могут шуметь, могут не давать спать или что-то делать, то вот эта вот уже некая интимность, она очень важна. Поэтому таунхаус, который расположен дальше от моря, он имеет место быть. Но еще очень важный момент, что в новых объектах застройщики стали учитывать также, опять же, здоровый образ жизни, и строится не только просто бассейн. Очень часто есть закрытые бассейны. Очень часто. Да. Да. Сори, простите, тут просто рабочий офис, много гостей и сотрудников. И я ворвалась в середине рабочего дня, просто чтобы вам было лучше слышно. Спасибо. Ой, извините. Да, то есть, получается, таунхаусы, виллы рассчитаны на семью, которая, например, родители работают удаленно, а дети могут пойти здесь в международные школы, в частности, американская школа, востребованы круглый год, да? Да. Кроме того, здесь очень безопасно. Вот, кстати, вопросы безопасности. Абсолютно безопасно. И любой человек, который сюда приезжает, это чувствуется сразу. Дети защищены. Здесь совершенно абсолютно низкая криминальная уровень преступности. И урбанизация, то есть территория, где находится таунхаус или квартира, она закрыта. И очень часто дети играют, можно абсолютно спокойно отпустить ребенка, он играет на территории. Ты не нервничаешь, это очень важно, потому что не каждая страна, не каждое место может похвастаться. Ну да.
Цены, мне здесь очень нравятся цены, особенно в сравнении с американскими. Когда я прилетела, вот заходишь, завтракаешь полноценно, очень красивые заведения. Открыли, кстати, вот наши все иммигранты, прекрасные, великолепные кафешки, ресторанчики. Кроме аутентичных местных, я, например, встречалась на завтраке прямо на пляже Бенидорма. Шикарный завтрак такой, очень даже большой, то есть мне его хватило до ужина, стоил всего лишь 14 евро. Ну, для сравнения, во Флориде я могу зайти, ну, вообще в Америке, на эти деньги взять в Старбаксе какой-то напиток, там, ну, я не беру, дети у меня любят напиток, литр напитка с сахаром и какую-то вредную булку. Вот, здесь я умудрилась есть огромный авокадо-тост, там, яйца пашот, йогурты, матчу, то есть все это вообще сущие копейки. То есть отдыхать тут не только приятно, но еще очень экономно. И по стоимости в среднем можете сориентировать, ну, я понимаю, что все объекты отличаются, давайте возьмем для сравнения там двухспальневую квартиру, да, за сутки стоимость максимальная летом, какая может быть, высокий самый сезон? Так, навскидку. Очень, очень разные все объекты. Очень, ну, от и до тогда давайте. Ну, это может быть, если мы берем, наверное, от 80 евро в сутки до 400 евро До в 400 сутки. евро То в есть сутки. разброс настолько велик, что сложно сказать. Вот эту Чтобы это стоимость, было да. вот за 4, чтобы сдать за 400 евро в сутки, что нужно купить? Это совершенно точно новый объект. Новый объект. Совершенно Ну, мы точно. вообще говорим о новостройках, потому что как человек, который занимается подбором инвестиций, я за новостройки. Некоторые инвесторы, то есть кто профессионально занимается инвестициями в недвижимость, понимают, что заработок инвестора складывается из двух вещей. Первое – это рост equity, то есть это рост вашей цены вашего объекта, да, сколько вы вложили денег в объект, и он постепенно растет в стоимости. То, что здесь присутствует рост, я вообще убедилась в этом, осматривая сейчас объекты. То есть те квартиры, которые стоили в 2021 году 180-200 тысяч евро, сегодня стоят 350 и выше, 350-400 тысяч, то есть рост, безусловно. И есть кэшфлоу, то, что инвестор получает от сдачи в аренду. Так вот, почему я за новостройки? Потому что новостройки, они всегда растут в цене, у них срок амортизации, то есть еще как минимум 30 лет. Вам не нужно будет делать какого-то капитального ремонта, да, какой-то косметический ремонт будет необходим. Вот, но хочу сказать, что компания очень здорово обслуживает объекты. То есть я приехала в свою квартиру, которая сдавалась вот с прошлого года, и, в принципе, я не заметила разницы. Я пришла там, и все чистенько, красивенько, вот как будто бы я ее, как вчера, получила от нее ключи, что очень приятно, спасибо вам. Вот, и я говорила о том, что кэшфлоу, который мы получаем от аренды, он иногда кажется, что купить дешевую старую квартиру, отремонтировать, и вы вроде бы вложили меньше денег, и получаете такую же сумму, как вы получаете, ну, не, может, не такой же, но вот как бы примерно, да, получаете суммы за сутки, но все равно будет новостройка дороже. Конечно. Да, вы получаете кэшфлоу от новостройки больше, и хотя объект недвижимости старый стоит дешевле, но когда речь идет о капитальных ремонтах зданий, то что вы можете купить квартиру, вы можете ее отремонтировать, сделать там качественный ремонт, но само здание, сам билдинг вы не можете отремонтировать самостоятельно. Когда подходит речь к тому, что в Америке называется special assessment, когда собираются деньги на ремонт всего здания, замену лифтов, замену водопроводов, там, электросетей, вот, то это приходит к суммам очень большим, издержкам и вложениям от инвесторов, поэтому я, конечно же, рекомендую покупать именно новостройки, тем более, что сейчас Коста-Бланка застраивается очень качественным жильем, поэтому... То есть мы сказали, чтобы вот от $80 в сутки будет, скорее всего, стоить аренда какой-то старенькой квартиры, и $400 в сутки может стоить. Я когда выбирала календарь, когда мне смотрела календарь моих объектов, когда же мне приехать, у меня очень быстро скорректировались планы. Я смотрю, июль, 400 евро в сутки, жалко приезжать. Как отдыхаешь, как сидишь и тратишь прямо деньги, вот недополучаешь. Это у нас первая рекомендация хозяев. Да, август там доходит до 500, нет, я лучше приеду позже. То есть, по сути, ну, это очень вообще на самом деле классная инвестиция, когда вы смотрите, что вы
можете приехать, вывести всю свою семью, то есть имея свою недвижимость, да, там, ну сколько там, ну 2 недели, наверное, от силы приезжает с семьей, может быть 3, да, и, конечно же, я лучше приеду там, может быть, в начале июня, да, и на весенние каникулы, на осенние, вот, а летом моя недвижимость будет приносить достаточно высокие, мы просчитывали по ROI, да, по возврату, порядка при краткосрочной аренде выходит примерно 9% ROI в год, то есть это очень хорошие цифры, показатели возвраты от недвижимости. Что самое классное в Испании, в отличие от Америки, отсутствует тот налог на недвижимость, который пугает и замучил всех инвесторов в Америке. То есть вы не поверите, у нас за таунхаус мы оплачиваем вот $1000 в месяц всю жизнь налог на недвижимость. Это просто по сравнению с тем, что здесь, мне сообщили, будет на мою квартиру примерно там 200-300 евро в год, это просто радость уже от этой новости. И отсутствие налога на недвижимость, то есть есть просто, как он у вас называется? Ну, это как раз-таки налог На недвижимость, ну, который за низкий. год там просто, он не низкий, он просто бесплатный для американцев. Вот, и страховка. У меня со счета сняли 200 евро за квартиру за год, за страховку. В Америке это примерно, за такой объект недвижимости, это от $5000 в год, ежегодно. Да, поэтому, когда вы сдаете объект недвижимости здесь в аренду, вы оплачиваете услуги профессионалов. Расскажите, Ира, да, сколько это стоит и что включено? То есть, Первоначально при приеме объекта в управление, естественно, мы проводим инвентаризацию, даем некоторые рекомендации, возможно, даже по дизайну, если это требуется, по укомплектовыванию. Если необходимо, мы берем этот процесс на себя. И, в принципе, дальнейшие все беспокойства по поводу недвижимости остаются на наших плечах. Вам остается только получать доход и приезжать при необходимости, при желании, когда вам хочется. Наша комиссия 26%. Сюда входят абсолютно все беспокойства, за что-то дополнительное мы потом вас оповестим, мы скажем. Ремонт, имеется в виду вызов специалистов, то есть какие Нет, вообще? ну это дополнительно, конечно. Ну, Здесь, вы этим занимаетесь. мы этим То есть, если я как собственник нахожусь на другом континенте, то мне не нужно думать о том, что мне там нужно заменить лампочку, там починить Конечно. какой-то шкафчик. Вы просто об этом будете знать. Мне приходят Каждый раз. уведомления, Да. мне приходят имейлы о том, что вот у вас там ремонт, там замена лампочки какой-то. Наша идея – это то, чтобы наша работа была абсолютно прозрачной. Поэтому, чтобы какое бы движение ни происходило с квартирой, хозяин всегда имеет доступ, чтобы это увидеть. Приезжает гость, у вас есть доступ к календарю занятости. Вы всегда можете спланировать время своего приезда, всегда можете посмотреть, кто у вас живет, и в том числе за какую сумму живут люди. Сломалась лампочка, как Да. Виктория говорит. Да, я об этом знаю, что мне Получают придут. имейл, что мы Да. придем и поменяем лампочку. Но это совершенно не значит, что надо приехать Да. самой из Америки поменять Ну, в лампочку. общем, я как собственник только ежемесячно получаю сумму за каждый месяц аренды. Все абсолютно прозрачно, то есть нет страхов, что там кто-то тебя обманет и сдаст твою недвижимость без тебя, там, без твоего ведома, там, да. Есть полностью календарь, я захожу, вижу, когда квартиры забронированы, я вижу, когда я могу поставить свою бронь, приехать со своей семьей. И все уборки, обслуживание, то есть подушки, наволочки, одеяла, все это было закуплено компанией. Вот. И, в принципе, это очень сильно удобно. То есть ты действительно получаешь от своей недвижимости удовольствие, приезжая отдыхать, и еще большее удовольствие, не знаю, что больше, но и то очень приятно, получаешь деньги ежемесячно на свой расчетный счет. Расчет происходит очень своевременно. Я всегда в первых числах каждого месяца получаю оплату за полный месяц аренды.
Вот, в конце года мне порекомендовали очень опытного профессионального бухгалтера, то есть передали ему, то есть у меня была вся информация финансовая для того, чтобы оплатить налоги, что очень приятно. Все здесь для американцев прям вот очень классные новости, то есть которые я сейчас прохожу как через свой опыт. То есть здесь я заплатила налоги 24%, и все вложения, которые я сделала в недвижимость, здесь я не могу списать как иностранный инвестор, но я все абсолютно свои инвестиции и плюс амортизацию объекта недвижимости, которая рассчитывается на 27,5 лет для американцев, списала со своих американских налогов. То есть это просто насколько было приятно, вы не понимаете. Когда я открыла свои таксы, вот в Америке я заработала определенную сумму денег, и после этого я вписала полностью в табличке, составила, сколько я купила мебели, у меня вся была... Девочки мне полностью помогли, предоставили контакты дизайнера, которая на удаленке со мной, мы работали с ней на сайтах, очень классные стоковые европейские сайты, где меня помогли выбрать очень качественную, красивую мебель, то есть был предоставлен список, что нужно купить, мы выбрали по моему вкусу, это могли сделать и без меня, но я люблю во все вмешиваться, поэтому мы выбрали мебель, мы выбрали все вплоть до посуды, это было закуплено только с моими финансами, но полностью здесь закупили, встретили, загрузили, установили. То есть я как собственник только наблюдала за процессом и делала приятную часть, выбирала то, что мне нравится. Вот. И после того, как квартира была укомплектована полностью, ничего лишнего, вот как бы я получила рекомендацию, что нужно покупать, а что как бы будет лишним и лишней инвестицией. Есть список. Есть Мы уже сделали некую унификацию и всем клиентам даем список, что вот это с чем квартира должна к нам прийти. Дальше на ваше усмотрение можно украшать, дополнять, как угодно, но есть какие-то стандарты уже выработанные, проверенные, и рекомендуем всем следовать этим стандартам. Но очень было здорово, что абсолютно все мои затраты я списала с налогов, определила амортизацию, например, недвижимость идет 27,5 лет, вот, мебель, бытовая техника это 5 лет, и ну, так было удобнее, как бы можно было даже, там была опция списать все в 1 год, но удобнее гораздо, когда это амортизация. То есть если объект недвижимости, например, условно стоит 300 тысяч евро, вот, и амортизация, ну, давайте для удобства считать, там 30 лет, то 10 тысяч евро, это в долларах получается 11 тысяч на сегодня примерно. Вы можете спокойно списывать со своих таксов амортизации только за недвижимость. Вот. И те налоги, которые вы здесь оплачиваете в Испании за сдачу в аренду, вы точно так же, есть взаимозачет с Америкой, вы точно так же списываете уплаченные здесь налоги со своих налогов в Америке. То есть это прям выгодно показать эту инвестиционную недвижимость, показать свои доходы, потому что расходы можно очень выгодно и эффективно списать. И последний вопрос, то есть как бы вы считаете, что квартира у моря, то есть как бы имеет место быть для инвесторов, и вилла или таунхаус тоже как бы, может быть, не на самом берегу, но в удобном для семьи районе, где рядом школа, супермаркет. Совершенно верно. Такие, то есть... Если мы говорим о вилле, то есть это тоже не так далеко. Это на самом деле 10 минут на машине до моря. Это крайне близко, если сравнивать с другими какими-то городами и местами. Другое дело, что, наверное, несколько проблематично будет дойти пешком. Нужна машина. Ну, семья обычно едет на пляж, машины, паркинги. Конечно, конечно. Есть паркинги, это близко, зато это тихо, зато природа, зато до школы те же 10 минут. Здесь вообще, на самом деле, расстояние 15 минут. То есть в школу не проблема записаться, если приехали там. А если приехали, вот я вижу, есть еще такая аренда, я смотрела с риэлторами объекты, говорят, можно сдать там на полгода. То есть если там сдать с сентября там, до мая, например. Так, там, такие, это зимняя аренда. Зимняя аренда, и тоже дети могут пойти в школу, да? Кроме того... Так, это мне позвонили здесь. Вот у нас сейчас довольно много запросов от Северной Европы приезжают на 9 месяцев. Ух ты, это вот прям... Это вот как раз от сентября до мая, ну, до июня, 10 июня заканчивают дети школу. И
Дальше это совершенно точно туристический сезон, а это время, здесь дети учатся, получают, есть возможность получить 2 образования, европейское и британское, европейское и американское. То есть даются 2 диплома, и ребенок волен выбирать любой путь, который ему дальше нужен. Просто я чем Это больше очень узнаю, удобно. тем больше радуюсь своим инвестициям. Мои клиенты уже заработали. Самое важное – купить объект на правильной стадии. И мои клиенты уже заработали вместе со мной на росте стоимости объекта. И сейчас моя задача подобрать для вас такие же объекты, которые находятся на стадии pre-construction, как мы говорим. Это до того, как даже начинают строиться. Мы только вот узнаем, такая охота идет, узнаем, что что-то только начинает продажу идти еще даже до того, как начинается строительство. В этот момент всегда самая выгодная цена. Благодаря консультации с Жанной и Ириной я утвердилась как бы и для себя узнала те районы, которые еще стоит посмотреть для инвестиций. И получив от них консультацию от девочек о том, какие объекты максимально приносят деньги по инвестору по сдаче в аренде, то есть я теперь спокойно и уверенно могу дальше идти выбирать для вас эти объекты. Очень удобно работать с профессионалами, то есть когда ты покупаешь недвижимость, потому что получение лицензии здесь требуется еще для сдачи в аренду, но это все забота вашей компании. То есть для меня все лицензии были получены, именно лицензии на короткую аренду. То есть абсолютно все удобно, прозрачно, чисто, профессионально, за что вам огромное спасибо. Спасибо за сегодняшнее интервью, за ваше время. Если у вас есть вопросы по аренде, по управлению недвижимостью или по подбору, пишите, пожалуйста, на те контакты, которые вы увидите под этим видео. С вами сегодня была Виктория Волынец, ваш риэлтор во Флориде на Коста-Бланка, и компания Benidorm Rentals, Жанна и Ирина, управляющие компания, мои партнеры. И до встречи. Всего доброго.